Живем с тобой на берегу Хопра, где каждый день гуляем по природе. Прекрасна здесь вечерняя пора, и недостатка нету в кислороде. Понаблюдать полет охотника-орла, послушать пение соловья на ветке, увидеть, как цветет весной ветла. С оленями здесь встречи нам нередки. Пройти по берегу реки приятно, с родной женой и спутницей моей. И часто мне бывает непонятно, как многие не ценят этих дней. Живем с тобой на берегу Хопра. Всевышнему за это все спасибо, за тихие родные вечера, за то, что здесь и мило, и красиво.